Здравствуйте. Здравствуйте. Вот Мирослав, а это его отец. Мы начинаем сегодня снимать первое видео про Тойоту Надю. Небольшой ремонт будет. какого года машина? 2001 год. Пробега совсем мало. 90 тысяч всего лишь. Родной пробег. Да, родной. Вообще не скручивали. Вообще новая. Сушка Элка. База удлиненная. Полный привод. Муфта. Редкая комплектация. Да, довольно редкая комплектация. Сейчас я выключу. Пока выключу. Такая вот. Вот у нас мотор. Аккумулятор запылился. 3 месяца стояла. Да? О! Включилась. Аккумулятор не севший еще. Не сел. Да. Ну, надо проверить. Будет в салон залезть, посмотреть. Масло проверим сейчас. Ни одной ржавчины за 24 года нету. Вообще дно чистое. Не гнилое вообще. Новое. Заводим машину. Через 3 месяца. Все, спустя 3 месяца заводим. Завелась хорошо. Пробега 93 534. Всего лишь. Что, магнитола не заводится? Не включается что-то. Ты ее уберем потом. Ладно, без музыки поедем сегодня. Кажется. А, все загорелось, да. Все включилось почему-то. О! А, нет, с Оба музыкой пикапера, поедем. арестованных за приставание к девушкам в центре Москвы, отказались признать вину, говорится в материалах дела, Всё хорошо, поступивших всё. по распоряжению. Все, выезжаем. Потихонечку. Все, выехали. Пока что на зимней резине, но летняя уже готова. Скоро будем надевать. Осталось ее надеть на диск. На новые диски. Так вообще новенькая. Звуки вообще новые. 3S. 3S FE. Ну все. Сейчас едем на мойку. Вот новая резина. Так, вот диски. Что у нас по дискам? Такие же оригиналы. То же самое, что сейчас у нас стоит. Только темные. Потемнее. Решили взять. Это крашеные такие. Так контракт. А так контракт новые диски. Вообще
Значок тоже хороший. Нормально покрашено. В следующих сериях наденем их уже на машину. Скорее всего. Все, мы подъезжаем на мойку. Лучше не на Аквапро, на тот мой сам едет. Дальше Ехать. Нет, Да. тут На быстрее. мой- Там долго. Что там долго? Долго. Там, Быстро сейчас. там очереди меньше. Да ладно, потому что там дороже, по-моему. А, Лучше здесь. я не знал, что там дороже. Так, приехали на мойку. Будем ждать. Там Мерседес свой классный. RAV4 стоит. О, камера нормальная стала. Там осенело. Холодно будет. А? Холодно будет, да? Да. Ну, Тебя иди вообще поснимай. ощущения вообще другие. Ездили на Subaru Forester новеньком, пятерке. Вообще другое совсем. Ой. Ощущения вообще не передаются. Она кренится сильно. Форестер-то пошире он пониже. Тут прямо вообще другое что-то. Разные. На телефоне. Да. Мойка пока. Конечно, вот больше всего вот это въедается. Вот это. Решетка тоже. Вот это вот. Это лак. Лак облупился, Вот. да. Вот лак. Вот. Возраст. Конечно, машине 24 года. О, Lexus едет. Все пошли. RAV4. Такой вот. Там крузер 200 стоит. Вот Филдер. Протерли вроде бы все уже. Царапины. Сейчас едем к китайцам. Да, пап? Едем сейчас к китайцам, да? Покраску. На покраску бампера, капота и крыльев. Ну и вот такие мелкие царапины у нас есть. Это вообще краска сошла? Или это битум? Нет, это 100%. Царапины, видишь, прямо белости. Вот это надо заклеить. Это странная очень штука. Вот. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы бы не знали, что это такое. С этой вот штукой что-то творится. Она куда-то хочет, как машина в ДТП не попадала. Новая. Такая вот. Мы подъезжаем вот к покрасочному, к автосервису. Для небольшой покраски бампера у нас. Крыльев. Мы подъезжаем. Город Якутск, если что. Не такой уж большой. Жить здесь хорошо.
Вон видно этот автосервис уже. Дружба. Все, почти приехали. В том сервисе что-то не получилось, поэтому приехали в ТНТ-сервис. Смотри в эту машину. Ну как думаешь? Вот так? А это тоже сломано, не надо здесь. Да, вот это надо. Тоже сломано. Но пол покрасим. Тамабамила, они как бы, они придут, а это не надо. Потом чуть-чуть полиновать. Все полетит. Вот так. Полиновать надо что-то? Надо. Это... Это его машина. Он... Тамабамила, капот, крыло покрасим. Полиновать. Сзади барабаны. Спереди диски обычные. Вроде бы все нормально. Все хорошо, все есть. Все стоит. Только покрасить осталось и отполировать. Диски поменять. А этот тон хороший был? Да. Будет отлично. Заехали в ТНТ-сервис, вроде бы все уже лучше. Наверное, вот Аква. Там ремонт. Потом оплачивать. Да, потом наличка. Наличкой? Камеры. Стоит. Открытая машина, да? Камеры, поджерик. Вот это вообще стоит. 570. Все, машину отдали, машина там, на покраске. Будет краситься. Пока идем пешком до остановки. Через 3-4 дня уже будет крашено. А полировка будет? Полировка будет, но не вся. Он сказал, полирует будет. А, фары? Передние фары. Да. Сказал же. Тогда все вообще отлично. Все готово. Осталось ждать. Пока будем ждать. А пока будем ждать, просто будем ждать. Ладно, все. Наверное, конец видео. Так, 15-16. Уже что ли 15? Да, быстрее домой. Наверное. Ладно, Вон дождь идет. все. До свидания. Конец видео.